Сделайте дороги, пацанам! Я мы золотые хотямы. Сделайте дороги, пацанам! Чисто по пацански не папу. Сделайте дороги, пацанам! Я мы золотые хотямы. Как оцениваете качество дорог в городе или за городом? Очень, очень плохой, очень плохой. Как думаете, почему так получается? Ну, почему? Коммунальные службы, я, я считаю, только коммунальные службы надо. Песок есть, заготовка. Почему не заготовить, не посыпать сейчас? Ямы, все остальное. Ну, полицейские это есть, и стоят полицейские, но не везде, где надо. А разметки, разметок я вообще не вижу, чтобы у нас были в городе где-то разметки. А так это, а так есть такие улицы, что вообще невозможно ездить. Есть хорошие, где асфальт, ну. Как удовлетворительно, думаете? удовлетворительно, да, еще более-менее. Как думаете, почему так быстро дороги изнашиваются? Потому что их не делают вовремя а делают похабно, это, когда дождь и это, снег и все, что попало, они лепят, а толку лепить ямы. Надо делать, а не лепить. Ну, все нормально, как бы, меня все устраивает. Конечно, дороги плохие, трясет по дороге, серьезно, а так нормально, терпеть можно. Минус сто. Минус 100. Как думаете, почему так получается? Почему так быстро они да, тро. уходят из строя, выходят. Это потому, что наше государство не беспокоится об этом. Детичка. Очень плохо. Если оценку ставить, то единичку. Как думаете, почему Я так получается? Не знаю. Крадут все, потому что акции с плотим здесь в топлива, в нефтепродукты, а на дороге все работает по-черному, а на акциз ничего не идет. А можно без комментариев? все же <связывающие> <связывающие> Плачевно, действительно, плачевные. Как думаете, почему так получается? <связывающие> ну, тут, наверное, комплекс вопросов надо, это самое, начиная от в, в вышестоящих, заканчивая, тут, тут так просто ответ не, не дашь. <связывающие> То есть вы считаете, это проблема на многих уровнях? Так, естественно, проблема на, на многих уровнях. Ужасно. А вы водите машину? Нет, не вожу, езжу рядом возле мужа. Качество дорог? Оно заставляет желать лучшего. Дороги нечищенные, ледяные на долбы. Не только машинам тяжело, людям тяжело, потому что некоторые используют такие лыжные, простите, рыболовецкие когти, чтобы ходить и не скользить. Это просто какой-то чемпионат по фигурному катанию. А ехать в машине или в автобусе с жесткими рессорами очень трудно, потому что Целлюлит можно полностью ликвидировать, раз по полной программе. Да их нема, я их просто нема. Угу. Так название дороги. Угу. Скажите, почему так происходит, как думаете? Потому что их не делают, угу. просто не делают. Боже упаси, это вообще, это не дороги. Что? В нашем городе это не дороги, для города это вообще не дороги. И сплошные ямы, вы что? А его вообще можно оценить и назвать качеством, по-моему, все сказано. Как думаете, почему так? В нашем городе или вообще? В нашем в нашем городе. Ну на фоне того, что это, в принципе, не, не является исключением для нашего города. Но ну, как я могу сказать, почему так? Для этого нужно сейчас анализировать работу местных властей, депутатского корпуса и, и всего прочего. Вот, наверное, не целевое использование даже тех скудных средств, которые, которые выделяются, да, или собираются впоследствии налогов. Так я думаю. О, за цены говорить. Ну все ж, Це як син мій ж приїжджає до мене з, з Одеси цими дорогами, то він взагалі же ж каже, як так, що в нас такі дороги погані. І вони недавно вже заливали цим же ж асфальтом, закатювали все, як може бути, все повилітало. І ті діри, що були, оті ті ж у так і лишилися. Скажіть, чому так відбувається, як думаєте? Я не знаю. Головне, що я під трасою живу і я же чую, як ці машини їдуть. Тільки гоп, гоп-гоп-гоп. А якщо їде оцей же фружератор лінний, то хата взагалі труситься. Ну почому так проїхать. Ну, я не знаю. ну, Повищерблювалось, качество видно плохи чи що. Нікуди ж, які дороги. Такое правительство такие дороги Надо всех под один меч Миша сдой кормошку Сделайте дороги пацанам Ямы золотайте хотя бы Сделайте дороги пацанам Чисто по пацански не хвайте Nu viamâ a lata tevă de lai cu dalummi toarțana